При езде на машине. Вот такой звук. И что вы думали, что это такое? Ну а что, другие-то висят тянутые. Вот у этой зазор есть. Ну-ка. Что там? Ну-ка. Где она? Знаете, вообще хорошо себе. И вот это уже месяц мне голову дрочит. Вот. Чвякает вот это в середине. Вот это, что это за плева какая. Все, вот эту халабуду оторвали. Ну все, теперь ну-ка, шевельни-ка. Есть зацеп только когда совсем насквозь туда вот выходит. Вот так, да, в зацеп. Но такого, я думаю, на ходу не будет. Ну, посмотрим, короче. Вот, после того, как подрезал резиночку, соприкосновение пропало. Ну. Все четко.